Я уже снимал, маленький камень нашел, дырявчатый, он там просвечивается где-то на солнце. А следующий нашел дырявчатый, прямо божественно, кусок дырок полностью весь. Видите, какие светящиеся. Короче, пещерный камень. Не пещерный, а дырочно-морской. Я не знаю, как его назвать. Божественный камень дырок. Кто-то скажет, отверстия, отверстия сверлят, а это дыры. Дыры большие и крепкие. Вот он такой каменюка, красавец. Свежий, только что найденный. Прямо вот там, вот на этом месте. Вот там, в этом месте был этот камень. Через него видно море. Видите, море плещется через дыру.